включилась. Так, крутилась, крутилась колесико. Наконец-то запустилась. Всем привет, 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 кто присоединяется. Сегодня суббота, у многих выходной. Как у вас погода? Напишите, кто пришел. Расскажите, какая у вас погода. Как у вас дела? Так, смотрю, кто приходит, кто пришел, кто не пришел. Смотрю, чтобы начать уж разговаривать. Так, что у нас в телеге происходит? У нас в телеге много коротких шортов и перевод, еще не смотрела. А что у нас такое размещает Татьяна? Спасибо за поддержку. Кто не подписался в телегу, подписывайтесь. А также мы есть на ВК. Подписчики растут. Все супер. Так, ой, что-то много текста. Большой перевод. А что же такое происходит? Так, вышло закадровое видео с тура по Северной Америке. Так что, если кто желает перевод и посмотреть, можете в телегу приходить и смотреть. Так, всем привет-привет, кто пришел. Сначала я не как всегда, в принципе, я бывает говорю об этом, бывает не говорю об этом, но сегодня скажу, в общем, магазинчик мой, вы знаете, да, на eBay, Etsy, в общем, на Etsy, правда, что-то в последнее время не размещала ничего, но на eBay периодически каждый день что-то размещаю, там какие-то товары выгружаю, поэтому кому интересно, здесь прям под этим стримом есть ссылка на мой магазин, можете подписаться и как бы смотреть, какой я товар размещаю, возможно, кому-то это будет интересно. Вот, я как бы, если вы заметили, когда я рассказываю о своем магазинчике, я не совсем там рекламирую, вот, купи это, купи то, приходи, в общем, и так далее, да, я больше рассказываю, какие находки, что я такое интересное нашла. Ну, на мой взгляд, да, кому интересно, тот смотрит, кому не интересно, тот не смотрит, в общем. Немножко расскажу об этом. Первое, что хочу сказать, мне попались, ну, я буду говорить о BTS тоже, да, мы как бы одну тему обсудим. Первое, что мне попалось сейчас, это попались вот такие бусы, ну, назовем ожерелье, бусы. Они тяжелые. Здесь веточка 40 грамм, их в этом ожерелье 40 грамм. 40 сантиметров, 50, по-моему, 42 сантиметра, 50 грамм, 52 грамма, наверное, или 51 грамм, не суть, в общем. То есть они тяжелые, в общем, да, не легкие. Здесь всего лишь, давайте посчитаем, сколько бусинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 бусинок. Я думаю, их было больше, потому что вообще, когда я его видела, это ожерелье, да, бусы, когда перебирала лот, и думаю, они были порваны, да, по 2, по-моему, 3 были, и я их просто отбросила, как я называю, для ремонта, в общем, да, я потом это продаю для ремонта. Вот, и я их убрала, думаю, вообще непонятно, что за бусы и так далее. Но потом, когда их внимательно рассмотрела, оказывается, это не просто бусы, да. И если хорошо поизучать, в общем, посмотреть, кстати, я их еще на eBay не выгрузила, но выгружу сегодня или завтра, и там будут подробные снимки. Я очень много такого товара размещаю и стараюсь более подробно сделать какие-то фото. Да? Возможно, кому-то не нравится, как мне когда-то сказали, зачем ты уж так подробно фотографируешь, макроснимки делаешь, ты отпугиваешь покупателей. Ну, пусть покупатель смотрит, да. В общем, макроснимки, а куда уж без них. В общем, привет, Альбина. Вот, я также по вам соскучилась. Вот пришла, рассказываю о своем магазинчике.
Так вот, эти бусы, предварительно, в общем, это, ну, как бы с кости, да. И если посмотреть аналоги поискать, да, по интернету, то, в принципе, это кто-то пишет с кости там буйвола, кто-то пишет с кости там мамонта, кто-то с кости слона. Но вы знаете, что слоновая кость, она, ну, как бы запрещена к продаже, да, если вы укажете, что вы продаете. Хотя я видела, я повстречала бусы со слоновой кости, пишет там, да, в объявлении. Ее объявление размещено. Хотя вообще, если, то бан сразу. И вот если на eBay там размещаешь и пишешь, да, слоновая кость, только слоновая кость написал, все, бан. То есть не дают размещать объявление. Странно, как у нее там это пропустили. Вот, и, в общем, с кости, да. Ну, и тут как бы я же люблю изучать вот все как бы вещи, которые ко мне приходят. Я их очень подробно изучаю, прежде чем там продать, в общем. Ну, я же пишу в объявлении, что за вещь, понимаете, да, и как бы понятно, это и мне нужно знать, да, вот, чтобы, если что, ответить. Вот. И если изучить макроснимки, вот брать макроснимки, да, то вероятность, что сделаны из кости, 99%, 1% всегда нужно оставлять, да. Вот. Конструкция и форма, вот если брать там, это на втором месте. На первом месте есть природные линии Шрегера, сетчатый узор роста на этих бусинках. Характерные тонкие волосяные трещины, там усыхания, которые появляются только на настоящей старинной кости от времени. Это присутствует, в общем. Вот. Потом, естественно, замер, вес, немаловажную роль в бусах играет и так далее. Эти все вещи, они необходимы для оценки изделия, в общем, да, ну, размер, длина, вес, в общем. И, естественно, все то, что как бы вот проанализировав, все совпадает, что это вот реально там с кости сделано, да. Естественно, я буду выставлять, я не напишу, что они там с кости, слоновой кости, да, хотя это вероятно со слоновой кости. Напишу там с буйвола, в общем, потому что слоновая кость запрещена. Вот. Вот такие бусы. Здесь я бы не сказала, что металл серебро. Они старые, кстати, да, они очень старые, эти бусы. Но здесь, знаете, какая фишка есть, проанализировав все хорошо. Вот, такие же бусы делали во Франции под слоновую кость. И, возможно, кто-то знает, вы там вот, когда будете смотреть это, напишите, да, под слоновую кость во Франции делали такие бусы. Но делали из пластика. И поэтому тот вес, который присутствует у этого изделия, он под эту категорию французский пластик не подходит, да, если вот рассматривать эту версию. Единственное, меня настораживают продольные такие полоски. То есть если брать, как бы, что это вот прям с кости, к примеру, да, здесь есть полоски, даже вот по верхней, по поверхности, ну, по последней, да, есть такая трещинка, и эта трещинка, она идет как раз по росту вот этих, да, линий. А есть, например, такие, которые вот они продольные, прямо, не знаю, видно вам будет продольная прямо по бусине. И вот если брать в расчет вот эти продольные по бусины, здесь можно сказать, что это пластик. Ну, как, например, вот их выливают там, да, в формах и так далее. И что интересно, они как бы есть у многих и такие же похожие, да. Вот это единственное настораживает. Поэтому я их пока не выгружаю, еще как бы изучаю досконально, но, в общем, вот так. Вот такие бусы мне попались. Что по цене, я хочу сразу сказать. Видела браслет здесь 14, я видела 7 таких бусин и продают там около 200 фунтов. Но именно
тоже такое количество бусинок, но между ними тоже есть вставочки там какие-то, да, ну просто подлиннее, около 700 фунтов. То есть, понимаете, да, цены. Хотя, естественно, не пишут, что слоновая кость. Ну и как бы вот здесь говорить о том, что это не кость, там, например, буйвола, слона там, или мамонта и так далее, а сказать это, ну, например, там, ну, я уже сказала, пластик это не пластик, это точно. Но если, например, сказать, вот я вам показываю, да, сейчас бусы, у меня есть бусы, они, ну, например, не из костей, там, буйвола, там, а рог с рога, да, делают. И вот тут интересно, как бы тоже, вот эти бусы, одни, вот эти, это пластик, и вот если берем мы этот пластик, тоже кость, да, вот, берем мы этот пластик и берем вот эти, разница в весе ощутимая, то есть это очень легкие. Ну и посмотреть тоже по рисунку и так далее, то есть отличие огромнейшее. Если на тех бусах видно прям как рост идет, да, этой кости там, в общем, то здесь видно, что это имитация нарисована, да. А эти у меня вот настоящие с рога, и они тоже легкие, они не тяжелые бусы. Вот, но их, они такие, знаете, бархатные, маслянистые. Если вот эти пластиковые прям, ну, как бы ощущается, что это пластик, то эти бархатные, прям такие. Их берешь в руки, они такие приятные на ощущение, в общем, да. И есть браслетик такой к ним, я такой комплектик продаю. И есть такой тоже браслетик, это, в общем, тоже имитация, пластик под, в общем, рог, буйвола там или кость и так далее. Так, чтобы побыстрее еще две вещички. В общем, потом повстречалась мне такая брошка. Сначала тоже была, в общем, в ремонт. Ну, я не ремонтирую, я это продаю там для ремонта. И я ее выбросила, ну, скажем так, грубо говоря, да. Вот, в ремонт. Вот такая малюсенькая брошечка. И потом, короче, она постоянно у меня почему-то мелькает, эта брошка, не знаю. Знаете, вот есть какие-то вещи, они просто от тебя как бы не уходят, эти вещи. Я такая смотрю на эту брошку, думаю, да, я ее хорошо поизучаю. Здесь, короче, есть два камешка, сразу булавочка. Видите, это очень старинное изделие. Вообще ему там 100 лет, а то и более. Вот, по булавочке, по замку, по креплению, в общем, задняя часть вот этой брошки, она говорит о, в общем, как там говорят, викторианский, там и так далее, эра, в общем, да. И здесь у нас камешков двух нет. И вот я 2 раза уже там перешерстила эти мусорки все на свете, не могу найти эти 2 камня, блин. Оказывается, это сапфировое, в общем, стекло. Это не то сапфировое стекло, которое мы там видим в часах и так далее. Это там 100 лет и более назад делали такие вот, выливали такие камешки, сюда добавляли чистое золото в эти камешки, оказывается, да. Вот, и, ну, то есть, когда размешивали, добавляли золото, ну, там с чем-то смешивали, я, короче, записала, но, в общем, что-то не знаю, найду. Нет, не сапфировое, сафиритовое стекло, это не современное часовое сапфировое стекло, а редчайшее двухцветное антикварное стекло. Технологию воссоздания придумали в Чехии, город Габлонс, в XIX веке для получения уникального оптического эффекта в расплавленное синее стекло добавляли настоящее жидкое золото. В результате получился уникальный материал, который при одном, ну, разные углы, в общем, как смотришь, он может быть голубым, вот смотрите, вот так я его ввожу, он может быть с голубым, может быть коричневым, то есть смотря как его под каким углом смотришь.
ярко-голубой, неоново-синий. Да, неоновый есть, присутствует неоново-синий, тоже присутствует здесь. Неоново-синий, кирпично-розовый, может быть, шоколадный там вот. Это все присутствует. Это говорит, это точно, это стекло. И так, из-за взлетевшей стоимости золота производство быстро закрыли, что сделало это стекло культовым предметом коллекционирования. В общем, на вопрос, сколько стоит это, я нашла такую же точно, один в один такую брошку, только, понятно, все 4 камешка. И на секундочку, ребята, это стоит 700 фунтов, представьте. Понятное дело, что она за такую сумму продает его, да, стоит это изделие. Насколько, ну как, за какую сумму она там продаст, я не знаю. Но оно реально стоит денег, понимаете, да? Поэтому вот эти 2 камешки, я там все искала, я никак не могу найти эти 2 камешка. И уже подумаю выставить вот так. И, возможно, кто-то ее заберет, ну, как бы за какую-то там цену, я не знаю, за какую цену выставить, да, там поремонтируют, возможно, у кого-то есть эти 2 камешка, да, и так далее. Но вы представляете, какая цена этой брошки, да, ну и вообще изделия с этого, посмотрела изделия с этим стеклом, естественно, они очень дорогие, но есть такие просто красивые, большие там какие-то, но в основном они маленькие, да, вот маленькие какие-то. Вот, достаточно высока стоимость, простые брошечки, вот такие, как у меня, они могут стоить там 180 фунтов, ну, может и выше, а если уж такие большие, хотя я вот именно такую видела, она стоит огромных денег, да, и 600, и 700 фунтов, и, в общем, вот так. Я говорю, что если такая прям брошка просто большая, там, красивая, много этих камней и так далее, она просто может стоить больше 1000 фунтов, представляете, да? Вот такие вещи попадаются. Потом расскажу, eBay вообще... Если раньше на eBay, я вообще никогда не покупала, если честно скажу, на eBay, а он у меня ассоциировался всегда eBay с чем-то таким, что, в общем, площадка, ну, обманывают что-то, какие-то там, в общем, непонятные люди, могут товар не доставить там или еще, и вообще там какой-то дешевый товар продают, в общем, я думала, это чисто барахолка какая-то, да, хотя я тоже продаю винтаж и вещи, в общем, да, использованные, БУ, и как бы такая у меня была ассоциация с eBay. Но когда, в общем, зарегистрировалась на площадке, и сейчас на этой площадке продаю тоже изделия, в общем, у меня поменялось мнение к этой площадке, потому что очень все серьезно, естественно, на площадке. Площадка следит за тем, чтобы продавались вещи правильно, чтобы продавались вещи, ну, если ты продаешь какие-то бренды, там, золото и так далее, что у них есть такая функция подтверждения подлинности этого изделия. То есть они очень строго следят за тем, что ты там размещаешь и публикуешь, в общем. Естественно, народ, который туда приходит на eBay, народ приходит разный, и есть люди нормальные, есть люди проблемные, есть очень проблемные. И я, естественно, уже их повстречала. Несмотря на то, что я здесь только там, сколько, не знаю, 2 месяца или 3 месяца, ну, я уже их повстречала, таких людей. И хочу сказать, очень многие люди, ну, как бы вычислила такую схему, что они, и есть подтверждение, много блогеров об этом рассказывают и на ТикТоке, в общем, в ТикТоке, о том, что есть такие люди, они просто хотят получить товар, к примеру, да, и не заплатить за него ничего. То есть потом товар придет, там пишет, что мне там не нравится, или там найдет какие-то дефекты, хотя покупает, извините меня, винтажный товар, которому более 100 лет, вы просто вдумайтесь, да, естественно, он там весь, ну, очень сильная степень износа, да, мало таких вещей, которые прям очень хорошо выглядят. Но в любом случае, если посмотреть по макроснимкам, то видно, в принципе, что изделие изношено.
Вот, есть степень износа. А если оно еще побывало, извините меня, в лоте, которые там его помусолили, да, с другими, там еще эти цепочки, когда-то рассказывала за них, да, которые переплетаются и обдирают эти все броши, все изделия, в общем, и так далее, то, понятное дело, покупая такую вещь, люди, да, они заведомо знают, что покупают такую вещь, но при этом они хотят эту вещь получить бесплатно. И есть такие люди, я с ними уже повстречалась, в общем, да. Как бы много таких людей, вот я, например, поделюсь, вчера выгрузила такие часы, Швейцария, в общем, оригинал. Очень классные часы, хочу сказать, несмотря на то, что браслетик, я так думаю, здесь не родной браслетик, все-таки меняли браслетик. Если бы был родной, по-моему, кожаный здесь браслетик. И это просто вот такой браслет, да, металлический, ну, покрыт позолота уже сошла. А часиком на минуточку уже практически там к сотке подбирается, да. Ну, не к сотке, а лет 70 это точно этим часиком. Вот, это может и побольше, а может быть, ну, так вот где-то. Часы очень там, вообще очень много таких функций различных, и с автоподзаводом, и механические, понятно, они очень ценятся у покупателей. И антимагнитные какие-то, ну, в общем, очень много всяких плюсиков. И самое главное, что они рабочие, они на ходу, они идут. В общем, это супер. И я что хочу сказать, например, вот вчера я выгрузила, и просмотры есть, естественно, уже в избранных эти часики. И вот мне присылают там предложения, да. И я их выставила, я, как правило, выставляю вещи, бывает, да, не все, но бывает, выставляю вещи, просто выставила и на какие-то сутки, цену даю такую проходную. То есть, например, эти часы на минуточку стоят, ну, приблизительно за самое меньшее, что это 190 фунтов, ну, к примеру, там 180 фунтов. Дешевле я не видела, если честно. И рабочие они или нет, я не знаю. А рабочие реально на ходу, и 200 с лишним фунтов, и 300 фунтов эти часики. И вот мне присылают предложение, что типа вот отдайте мне эти... я их выставила там за 101 фунт. То есть чисто вот я говорю, выставляю, так бывают вещи, просто на сутки там, чтобы быстрая продажа. Функция, да, купи сейчас. И они еще присылают, вот отдайте мне там за 70 фунтов, за 50 фунтов. Алло, на минуточку, часы, ты говоришь 70 фунтов, да, а часы стоят 3 раза дороже, грубо говоря, да. Вот есть такие люди, понимаете, да, то есть, например, дешево, еще хотят дешевле. Не знаю, напишите, права или не права, что если, с одной стороны, возможно, да, я делаю в целях того, чтобы набрать просмотры какие-то и привлечь покупателя, да, такой ход с моей стороны, да, это присутствует. Но в то же время, если ты видишь, что вещь как бы первично выставлена ниже своей рыночной цены, и она соответствует ну, тем функциям, которые бы ты желал видеть там, да, в этом продукте, что они там рабочие, на ходу, степень износа нормальная, я еще раз скажу, да. Даже вот эта позолота в часах, я вот смотрела у других, она прям уже сошла, да, у некоторых. Вот у моих часиков позолота, в общем, на месте. Поэтому хватай, в общем, если хочешь такие часы, и все. Ну, в общем, такие вот покупатели, да, на eBay. Теперь вернемся. Ну, давайте я посмотрю ваши, что вы написали. Так, спасибо, что пришли, вы супер. Так, рада, что попала к вам на прямой эфир. Я, кстати, записала сейчас, брошу ссылку, уже перед этим записала там ответы на вопросы. Я брошу эту ссылку на eBay. Если кто желает, можете подписаться. Но пока ссылка будет на YouTube. Вот, но потом перезагружу, ну, напрямую выгружу на Boosty. Я так делаю. Потому что, когда записываю, например, вот сейчас там стрим, да, это завтра только он будет мне доступен к выгрузке. Наверное, а то и послезавтра.
Так, навигуков, как у них самочувствие, есть ли вдохновение на продолжение тура, взаимоотношения между в последнее время они очень радостные и энергичные. Ну, а зачем тогда карты, если они, вот смотрите, вы сами подтверждаете, что они радостные, энергичные, и с тех публикаций, которые они нам дают, да, мы видим, реально видим, что у них все хорошо. В общем, понимаете, да? Но даже вот, например, Татьяна сегодня размещала, по-моему, доступно, или мы с ней общались, она говорила, или все-таки в группе это было. Вот, а она сказала, что, допустим, да, вот перелеты, вы же понимаете, вот эта дорога постоянное движение, в общем, и репетиции, концерты, естественно, как бы очень высокая нагрузка у них, у ребят, понятное дело. Я вот не пойму, у меня, знаете, я просто вижу у себя, я себя плохо вижу, но у меня на экране видно тут все мои функции. Напишите, вот я просто у вас как бы одна или еще здесь панель с этими функциями. Я просто даже себя плохо вижу. Вот, и поэтому у них все замечательно, все хорошо, но, думаю, естественно, они устали, понятное дело. Но у них был сейчас отдых, и думаю, у них в ближайшее время тоже там будет такой промежуток времени, будет отдых. Ну, работа, что тут скажешь, да? Я на них доставала сейчас карты. Это на Бусти. И хочу сказать, что карты вышли очень хорошие на них. Все в делах, все в работе. В общем, такие карты вышли начальные. Начальные вышли карты. И они могут намекать на то, что, например, ну, с одной стороны, то, что у них сейчас концерт в другом городе, да, ну, назовем так, в штате, в регионе, в общем. И могут на это карты намекать, да. И семерка мечей, она, карта движения, может говорить о том, что вот они там полетели, перелет, прилетели, в общем, в эту тему, может быть, говорит. А вообще карты намекают на то, что, естественно, у них еще помимо концертов и так далее есть еще какие-то проекты. Вот карты на это намекали, в общем. Это в картах есть. Также я сегодня разместила пост от Чунгука, и меня прям там слезно просили карты достать на это. И я открываю телегу, она называется Айла Таро Оракул. Если кто не подписался, можете прийти подписаться. Конечно, я здесь размещаю так, в общем, сейчас посмотрю, как я размещаю. Я вот вам скажу. Чтобы как бы вы особо не рассчитывали, что тут каждый день кормят там чем-то, да. Ну вот, например, что касаемо какой-то рекламы и продажи, там, купить расклад и так далее, это тоже как бы есть там график какой-то определенный, да. Ну, например, у меня стоит автоматическое размещение этих, мне как-то кто-то написал по поводу этого, и я ответила, там автоматическое размещение, да, я поставила какие-то даты в телеге, и это просто автоматически это в телеге, в общем, падает, да. Вот, и смотрю, что здесь, какие даты публикации. Вот 5 августа я там что-то разместила такое, да, 8 августа, 7, ну и еще как бы часто. Я думала, там вообще раз в неделю. Оказывается, я так еще и скучаю побольше за вами, да. И вот, песня называется «Это...» ну, например, мальчик или девочка, в общем, так. А все началось с того, что, в общем, Чонгук репостнул, сделал репост, в общем, на какое-то там исполнение, да. Я, если честно, я особо не вникала в это, кто исполняет. Вообще нет, ну как не вникала, я же писала это, да. А почему в тексте то парень, то девушка? Такой был вопрос, да. Вот, и, в общем, эту тему я как бы немного рассмотрела. Это не два разных человека и не просто художественный прием.
И вот тот, кто написал эту песню, да, датско-эфиопский артист, в общем, скажем, он трансгендерный мужчина. Вот. А он родился девочкой, долго чувствовал себя не в том теле, и эта песня его личная история. Я о нем ничего больше не изучала, как бы вот так, поверхностно что-то, да, вот когда это делала. Меня больше интересовало, в общем, о чем эта песня. Ну, например, да, то, как, когда мне прислали, почему в тексте то парень, то девушка, и меня больше интересовало, о чем эта песня, да. Ну, и, естественно, когда о чем здесь всплывает, артист, в общем, датско-эфиопский всплыл, да, и его, естественно, трансгендерно, скажем. Вот, его личная история. Он родился девочкой, чувствовал себя не в том теле, и эта песня его личная история, скажем так. И перевод по смыслу, я видела, Татьяна разместила, я тоже перекинула и сюда, в Элла Таро Оракул, тоже перекинула ее пост. И там песня эта, и плюс скриншотик. Я знаю, что я та девушка, которую ты хочешь, но, возможно, я как раз твой парень. Могу ли я быть тем парнем? И, кстати, когда я это прочитала, вот, ну, я увидела, я, естественно, вижу, что мне присылают там на расклады, да, и я зашла в ленту и посмотрела, и я Татьяне написала, я говорю, вот честно, да, она не даст соврать, я говорю, я вообще не могу въехать, о чем речь, вот. Из этого текста не могла понять, вообще о чем речь, понимаете, да? Я знаю, что я та девушка, которую ты хочешь, но, возможно, я как раз твой парень. Могу ли я быть тем парнем, которого ты хочешь? Я хотел бы держать тебя за руку, но когда я это делаю, это просто не заставляет меня чувствовать себя тем парнем, которым я являюсь. Вот. И эта песня, естественно, про внутренний конфликт. Вы можете в телегу подписаться, прийти, там, почитать. В общем, я писала об этом. Внешне тебя воспринимают как девушка, а внутри ты уже парень, и даже простые вещи, как держать кого-то за руку, ощущаются не так, потому что они не соответствуют тому, кем ты себя чувствуешь. Сразу хочу сказать, вот именно этот кусочек, который я зачитала, может быть, воспринимаешь просто, как бы, знаете, внутреннее состояние одно, наружное состояние другое. Это чисто состояние человека, да, это не говорит о его, там, допустим, мальчик-девочка, это его состояние души, может быть так, да. Вот. Мэгдес, если правильно, да, Мэгдес писал ее еще до публичного каминг-аута в начале 2025 года. И именно эта песня помогла ему впервые вслух сказать о своей гендерной идентичности. Вот, альбом у него есть, вышел уже после того, как он открыто заявил, что является транс-мужчиной. И почему Чонгук выбрал именно ее, эту песню? Песня очень уязвимая, красивая, универсальная. Даже люди, которые не транс, пишут в комментариях. Я почитала комментарии, не поленилась, в общем, что она цепляет как разговор с той частью себя, которую прячешь от мира. Акустическая версия, особенно голая, эмоциональная, просто голос, гитара. И вот, я не знаю, это он поет там на причале или кто-то эту песню поет. Ну, скажем, возможно, это он. Я говорю, что я не изучала особо это. Вот, человек на причале с гитарой просто красиво исполняет этот фрагмент. И именно эти слова или строчки там идеально ложатся на романтичный, меланхоличный вайб видео, в общем, да. Чонгук репостнул это видео, скорее всего, просто потому, что ему зашла эта песня. В общем, да, вот так прям зашла эта песня. Исполнение. И хочу сказать, они часто делятся чем-то таким, в общем, не только Чонгук, а вообще там многие из группы BTS подкидывают какую-то музыку. Кстати, на лайфе Тэхён тоже вышел, и ему задавали вопрос, что ты сейчас слушаешь, а он говорит: вы слышите, я это сейчас слушаю, и это всегда слушаю, понимаете, да?
Что ты сейчас слушаешь? Вот вы слышите, я это слушаю. В общем, они всегда там делятся какой-то музыкой, которая им нравится, или, возможно, им там, ну, например, под настроение, знаете, как бывает, смотришь что-то, да, вот фильм, зачем ты посмотрел этот фильм? Ну, просто, вот, знаете, как такое бывает, да, вот настроение такое, такая ситуация какая-то, просто включил, да, и посмотрел этот фильм, и он у тебя откликнулся, ну, как бы начал смотреть этот фильм, он отвлекается, ты смотришь его. Не факт, чтобы в другой какой-то промежуток времени ты смотрел этот фильм, да, или слушал эту музыку. Но именно в этот момент, да, какое-то состояние, в общем, ну, к примеру, там, Чонгук взять, да, состояние души, и откликнулась эта песня, и он, в общем, послушал ее. Она у него вызвала какие-то, в общем, какое-то откровение, душевное откровение или еще чего-то, да, не то, что признание какое-то, две разные вещи, а просто отклик, и он, в общем, поддержал. А также не забываем, что они поддерживают очень много каких-то исполнителей, и те в благодарность им потом, в общем, пишут, да, вот репостнул он там какой-то постик, да, с чем-либо, с каким-то контентом другого автора, и автор там пишет, о, я помню такое, да, такой случай, девушку там он репостнул какую-то, она там танцует или что-то такое, она потом пишет, о, вы не представляете, делится информация, у меня просто подскочили там подписчики, да, просмотры и так далее, спасибо, Чонгук и так далее, понимаете, вот о чем. Ну, и изначальный смысл песни именно про гендерную дисфорию и принятие себя. В общем, так что парень, то парень, то девушка, это не хаос и не ошибка, это вся суть песни. Один человек, который внутри уже мальчик, а снаружи его все еще видят девочка. Или, в общем, наоборот, это я так написала. В общем, я так, в общем, ну, скажем так, до конца, и все равно я как бы до конца в эту тему не въехала. В общем, все смотрят то, что хотят, каждый. У каждого есть право выбора. Вот, я как-то ну, достану на эту карту, вот Чонгук репостнул это видео, да, Чонгук репостнул это видео. Вышла карта солнышко. В общем, эта карта больше не, знаете, карта не говорит о том, что каких-то переменах. Здесь не нужно, в общем, в этой карте глубоко копаться. Вообще карта про... Вообще карта исполнение благословения на карте написано. И вот исполняет это, да, а он его благословит. Это вот сказала же два слова, да? Благословление, благосостояние, исполнение, да? Вот благосостояние, блин, исполнение. Вот этот исполняет, в общем, да, мужичок. А благосостояние, в общем, Чонгук наслаждается этой песней. Вот, написано тут, понимаете, да? Вот. И если солнышко, вот это же энергия такая, неиссякаемая энергия. И я думаю, может быть, карта говорит, что не хватает какой-то в данный момент, когда он слушал эту песню, не хватает какой-то поддержки, подзарядки, может быть. Эта карта не о переменах, понимаете, да, о чем-то таком, в общем. Это больше о состоянии. Недаром тут благосостояние. Вот. Как я и говорила, да, что состояние, в общем, ну, перед этим я много сказала, в общем, вступление, да. Ну, и как бы вот по этой карте вот прям смотрю на девушку эту, да, вот так смотрю прям на нее внимательно. Это может быть как раз внимание, привлечь себе внимание в этой карте. Да, можно сказать. Что-то сделанным с его стороны, что-то сделал и привлек к себе внимание, ну, к примеру, да, к своей жизни, в общем, потому что это карта жизни, солнце.
Вот. И достиг цели, в общем, да. Естественно, каждый поймет по-разному. Вот. А, кстати, вот это видео, которое я записала сейчас, стрим, он будет на Бусти, да, обязательно подпишитесь, там такие интересные вопросы. Вот. Вот так, в общем. Так хорошая карта, кстати, вышла. Солнышко. И хочу сказать, в общем, я вижу, конечно, комментарии, какие пишут, и у меня нам пишут, и так далее. И на ТикТоке, в Инстаграм, в общем. И хочу сказать, когда-то я смотрю, естественно, ТикТок и так далее, и у меня бывает там выскакивает что-то. И вот выскочило такое видео, я этого мужичка никогда не смотрела, просто выскочило это видео. Возможно, по тематике BTS. Вот. Ну и по возрасту тети, да, может быть, это тоже. И хочу сказать, вот мужичок говорит о том, что по Тэхёну, значит, он сделал такой обзор, видеообзор. Например, посмотрел, что репостит Тэхён. И я не в защиту Чунгука, да, и не хочу сказать ничего плохого о Тэхёне. Вы же понимаете, что BTS для меня это вообще все. Вот. Я просто как бы, и нет тут сравнения никакого. Я просто вам рассказываю ситуацию. Но каждый возьмет из этого, что я буду говорить, свое, в общем. И хочу сказать, что вот он сделал такой обзор, что репостит Тэхён, в общем, да, в какой-то промежуток времени, там, в течение суток или двое. Там была такая ситуация, что он тоже репостнул какого-то мужичка такого, в общем, да, и тоже был шквал как, чего-то, да, какой-то реакции у фанатов. И, в общем, и также на него полилась там грязь, в общем, на этого блогера, и он в свою защиту записал видео. И он говорит такое, что странная реакция ну, он почему-то затрагивает возрастных, армий затронул. Я не знаю, он что, тех всех, которые ему писали сообщения, он заходил к ним в аккаунт и смотрел, что за армии, какой возраст и так далее. Вот я не понимаю этого пунктика по поводу этого возраста, ну, мы это упустим. Вот, но хочу сказать, он сказал о том, что очень много негатива к нему пришло, когда он обсуждал эту тему, что касаемо репостов Тэхёна, в общем, да. И он говорит, я не понимаю людей, их реакцию на это. Вам лень зайти, вы смотрите каких-то блогеров, вы смотрите чужие мнения, слушаете и так далее, в общем, да, вот как сейчас я рассказывала о Чунгуке, и карту достала, в общем, но вы не смотрите их самих, в общем, да, и чтобы их понять, смотрите их, в общем, непосредственно их слушайте, смотрите, и, может быть, вы тогда больше поймете. И он говорит, я поражен тем, что люди так неадекватно реагируют на то, что кто-то, ну, например, вот как этот блогер, не то, что сделал акцент на чем-то, а просто рассказал о том, кого, допустим, там репостил Тэхён. Почему такая реакция у людей, да? Вот. Ну, в общем, вот так. То есть я хочу сказать еще раз, что это может быть у каждого свое, да, состояние в тот момент, в какой-то определенный момент. Может быть, это вообще не касается состояния, а благосостояния исполнения, и он поддержал этого именно мужичка, который исполнял эту песню, поддержал его статус, уровень там повысил и так далее. Карта солнышка вышла. Все, что хочешь, может быть. Не надо к этому так, в общем, негативно относиться, в общем. А чтобы их больше знать, ну, хотя бы приблизиться и лучше понять, приходите к нам в телегу, там вот сейчас Татьяна размещала закадровые коротенькие там, ну, там полностью есть, по-моему, видео, да, и ссылка на закадровые съемки, а также коротенькие шортики, перевод, и, естественно, когда вы что-то больше читаете, узнаете, смотрите, вы как бы больше их понимаете, да. И, естественно, блогеры все хороши, всем блогерам привет, но все люди разные, у каждого свое мнение.
а у вас должно быть ваше мнение. Вот, и, в общем, только ваше. Вот так. Что вы там еще написали? Так, привет-привет. На последних 2 концертах Тихон и Чимин взаимодействуют. Может, я карту на это вижу, что Чимин к Тихону подходит все время, что чувствует Тихон на это карту. Так дело в том, что вижу, что Чимин к Тихону подходит. Тихон-то тоже, в общем, там трогает Чимина. В общем, все обоюдно, все по обоюдному согласию. Вот. Ладненько. Спасибо вам за поддержку. Вы просто супер, что пришли. Молодцы. Пишите свои комментарии, общайтесь, приходите в магазинчик, приходите на все платформы, где мы есть, в общем, ВК, Телега и так далее, на Бусти. Смотрите расклады, ответы на вопросы. Всех люблю и всем пока.